Всем привет, и мы сегодня поиграем вот в этот режим. Он так называется, The Survey, как-то так. Давайте зайдем в него. Мне кажется, что много кто его искал и сейчас ищут. Вот кто посмотрит это видео, хотя бы начало, то будет знать, как называется этот режим. Я, наверное, изменю название своего аккаунта. Решила, что буду снимать здесь только геймплей. Ладно, мы отключились вот в этой комнате. Дверь открывайся. Ладно, не хочет открываться. Давайте быстренько на все вопросы ответим. Можете вы сами читать вопросы, пожалуйста? Простите, пожалуйста. Исследование начнется сейчас. Так. Давайте быстренько отвечать. У меня мало времени для того, чтобы записать видео. Так, быстренько. Нет. Правильно. Давайте быстрее. Так, только здесь. Ну, по-моему, да. Нет. Какая-то комната. Нет. Так. Нет, конечно. Я здоровый человек. Да. Если что, если там будет по-английскому, то можете воспользоваться Яндекс.Переводчиком. Так, продолжаем. Давай быстрее. Мне уже нужно скоро будет заканчивать. Так, вы чувствуете себя комфортно? Ну да, по-моему, тут нормально. Да. Давай быстрее отвечай. Я темноты как-то боюсь. Нет. Что, я всегда буду говорить нет, что ли? Так, это что? Конечно. Нет. Ты выглядывал из окон? Да. В реальной жизни только. В этой игре нет. Так, сейчас скоро будет вопрос, который есть в многих видео. Нажмем, да? Да. Так. И сейчас появится этот чел. Вот вы знаете? Нет. Кто-то его нету. Походу у компьютера шизофрения. Нет. Почему меня может это пугать? Теперь ты один? Нет. Вот это я не знаю. Давайте нет сделаем. Да, я из России. Тут, по-моему, написано, ты из России как-то. Ну, что-то наподобие этого. Блин, я не понимаю. Так. Да, закончить опрос. Если вы увидите табличку really здесь написано. Может, кто-то поймет, я вот сразу же поняла. Простите, что на моем канале шотс, только всякая кринжатина. Да, хочу уйти. Или там что-то другое было написано. В общем, режим интересный, всем советую. У кого есть какие-то болезни сердца, была паническая атака, лучше никому не играть в этот режим и не смотреть это видео. Так, вы можете выйти из этой комнаты. Ну, короче, тут есть стульчик, на котором можно посидеть. Еще, кстати, для некоторых людей этот режим очень полезен. Тот, кто любит находить бейджики, я тут получил уже 3 бейджа.
Если хотите, могу как-нибудь поснимать со своим братом. Всем удачи и всем пока-пока-пока. С вами была Товка. Всем удачи, подписывайтесь на канал. Пока.